У Луцькій міській організації Компартії України відбулась позачергова конференція. На порядку денному головним питанням було висунення кандидата в депутати Луцької міської ради на проміжних виборах, які відбудуться 18 серпня 2013 року. Кандидатом в депутати Луцької міської ради делегати одноголосно обрали другого секретаря Луцького міського комітету Компартії України, першого секретаря Волинського обкому комсомолу, співзасновника громадської організації Сябри Волині Олександра Кононовича. Луцкая городская конференция оказала мне честь и поддержала мою кандидатуру в кандидатом в депутаты Луцкий городской совет. Я свою кампанию буду строить на том, что хватит обманывать избирателя. Предыдущие выборы в 2010 году не привели никакому положительному результату. Кандидат в депутаты и депутат, он только печется о избирателе лишь тогда, когда, когда пытается попасть в городской совет. Я буду стараться и донести до избирателя ту точку зрения, что связь между депутатом городского совета и избирателем должна быть повсеместно. Она не должна заключаться в период избирательной кампании. Она должна э, происходить от начала избрания до самого конца. Я буду пытаться мобилизировать людей для того, чтобы отстаивать свои права. Кандидата от коммунистической партии будут поддерживать и общественные организации. Это областная организация Себры-Волыни. Это, ну, э, это белорусская община Волынской области. Это Союз советских офицеров. Это антифашистский комитет. Это много общественных организаций, которые беспокоятся о том, чтобы наш город развивался, и в городском совете были представлены все политические партии, в частности, коммунистическая партия Украины.